их мучительных года. Как официальное лицо, я должен сказать пару слов о роли брака. Ну, я переехал сюда. Хотя я в этом плане не идеал. Мой собственный брак продлился два года. Меняет нас. Моя подруга, вернее, моя лучшая подруга, сделала то, чего никогда не делала. Она влюбилась за 7 дней, за столько Бог создал мир. И даже отдыхать не стала. Я желаю ей, чтобы этот брак продлился всю жизнь. От всей души желаю. На этом хватит, а то во мне проснется адвокат. И я перейду к прениям. Я должен выполнить свой профессиональный долг. Встаньте, пожалуйста. Подойдите. Готов ли ты, Джованни Орландо, взять Клодин Казамакиа Морель, простите, Морел, в законные жены? Готов. А ты, Клодин Казамакиа Морел, готова взять Джованни Орландо в законные мужья? Да, конечно, готова. Готово. Одного раза хватит. Тогда объявляю вас мужем. Объявляю вас мужем и женой. Простите. Обменяйтесь кольцами. Надень кольцо. Невероятно, именно сегодня. Поцелуй невесту! Поцелуй невесту! Это не обязательно! Но можете продолжать. Хватит! Поздравляем молодых! Каждый из нас — целая планета. И при этом чей-то спутник. Неодолимая сила притягивает планеты друг к другу, и эта сила передается нам. Но вот звезды говорят, что ты вполне готов найти себе спутника. Вернее, спутницу. Теперь осталось узнать, куда тебя тянет. Допустим, мне действительно кое-кто понравился. Зовут Леа. Мы вместе работаем. Она добрая, милая. И я тоже ей нравлюсь. Кстати, который час? Водки? Да, маленькую рюмочку. Со льдом.